Привет! Сегодня расскажу, как можно перетрахнуть вирус магнитным полем. Информация для народа от 6 до 18 лет. Ученым типа Малышевой. Знать это не надо. Она засланная казачка. Ее заслали на ТВ фармакологические фирмы для рекламы аптечной продукции. Так что мы будем рассматривать просто процесс действия. Направление потока воздуха вместе с вирусом легко направить вентилятором с двумя параллельными лопастями. И между этими параллельными лопастями разместить постоянные магниты, которые будут создавать полярность, разную полярность между одной плоскостью и второй плоскостью, между лопастью и параллельной ей пластиной. Вот так можно легко на малом расстоянии закрутить воздух в турбулентное состояние вместе с вирусом, который будет крутиться там и биться, трахаться и все такое прочее тарарахаться между двумя пластинами разной поляризации. Весь смысл этой штуки. Сделать ее легко, назовем ее антибактерицидный вентилятор Зверева. Ну вот, что я хотел сказать. Для этого не нужно немного времени, немного материала. Нужно 12 иодиновых магнитов, нужен обычный бытовой вентилятор, 2 металлические линейки, которые можно распилить на 4 части, 4 лопасти, и мелкие шурупчики, которые я в этот раз не нашел дома. Но принцип всего показать легко и просто. Так, что я еще хотел сказать. Смотрим, как это просто легко сделать. У нас есть вентилятор. Есть 6 магнитиков. Они несколько разные. Но я нашел, подобрал именно только такие в сегодняшнем доме. Есть 2 части постоянно. Пластинки металлические. Но это обычная линейка, которую я распилил. Очень даже жестко прикрепляется. Что необходимо в перспективе, то что у меня нет, это засверлить здесь шурупчиками и соединить, чтобы во время вращения они не отвалились. Берем крышку, одеваем, потом застегиваем, и все готово. Оказывается, очень легко сделать вентилятор антибактерицидный, который будет перетрахивать вирус, бактерии, мошкару, комаров. Все понятно. Ну, я фантазер большой, конечно, но мои фантазии не расходятся с законами физики и биофизики, потому что вирус, ну, это белковое соединение, основой которой является углерод. Углерод как является электропроводящим элементом, также в соединениях он имеет магнитосопротивление. И
Все магнитные поля воздействуют на биологические объекты и также на белковые соединения, то есть на ДНК вирусной клетки или не клетки в ней. Но белкового соединения он может нарушать ДНК, то есть уничтожать активность вируса. На этом все. Если это вам понравилось, ставьте лайки, сообщайте друзьям, как легко можно побороться. Главное действие. Когда вы боретесь, можно победить. Когда не боретесь, победить нельзя.